Я его обрызгал. Датский генерал! Не мой начальник, чужой, но все-таки неловко. Извиниться надо. Извините, вашество, я вас обрызгал, я нечаянно. Ничего, ничего. Ради бога, извините, я ведь, я не желал. Дайте слушать. Не мой начальник, чужой, но все-таки извиниться надо. Вас обрызгал, вашество. Ах, полноте. Я уже забыл, а вы все о том же. Забыл. А у самого ехидства в голосе. И говорить не хочет. Надо бы ему объяснить, что я вовсе не желал. Думает, что я плюнуть хотел. Извинялся, да он как-то странно ни одного слова путного не сказал. Нельзя так оставить. Я ему объясню. Вчера, ежели припомните, вашество, я чихнулся и... Извините. Какие пустяки? Бог знает что. Ненарочно. Сами изволите знать. Да вы просто смеетесь, милости сдарь. Генерал, а не может понять. Не стану я больше извиняться перед этим фанфароном. Черт с ним. Напишу ему письмо. А ходить не стану. Чихать нигде никому не возбраняется. Чихают и мужики, и полицеймейстеры, и тайные советники. Иногда даже... И вовсе тут нет никаких насмешек.
его нельзя так оставить. Я ему объясню. Я извинялся за то, что, чихая, брызнулся. А смеяться я и не думал. Смею ли я смеяться?